19 березня Слов'янськ відвідав лідер руху інформаційний спротив Дмитро Тимчук. Візит координаторів руху пов'язаний із поїздкою віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубко до Краматорська. Тема будівництва фортифікаційних споруд стосується Дмитра Тимчука та його колег напряму. Я вхожу в комісію комітету по по в без опасності брони цього року, точніше фіврадія январі февраля. И, в общем-то, в ходе закрытых слушаний, бесед, скажем так, с представителями военного руководства, сектора С, 128-й бригады, подразделений вооруженных сил, нами был довольно-таки серьезный объем работы проведен, как раз для, для того, чтобы выяснить причины, почему мы оставили Дебайсовский плацдарм. Да? Учитывая, что еще на середине октября прошлого года Верховный главнокомандующий президент Порошенко рассказывал о том, что будет создано три линии обороны. Прошло времени до февраля очень много. Учитывая, что наша группа ИС фактически о создании ударных групп напротив Дебайсовского плацдарма сообщала с конца 2014 года, мы обладаем информацией, что и военная разведка за две недели, как минимум, до наступления российско-террористических войск, тоже давала информацию, кто, как, куда будет наступать. Тем не менее, вот произошло то, что произошло. Анализируя причины, к чему это привело, ну, в моем счете было выделено 6 факторов. Два касались как раз недостатков организации обороны. К огромному счастью, ну, во-первых, комитет Верховной Рады очень серьезно эту тему исследовал. И самое то, что нас радует, внушает нас оптимизм, что наши в общем -то, требования, пожелания и предложения были услышаны в конечном итоге. И э, вопрос о создании полноценной линии обороны по всей линии соприкосновения между украинскими войсками и российско-террористическими силами э, был, в общем-то, рассмотрен. И было принято решение о том, что принимать любые меры для того, чтобы э, история с Девайсова не повторилась. Мы сейчас понимаем, что после Минских соглашений 2 мы становимся глухую обороной, наступательные действия со стороны наших сил. Пока исключены, мы прекрасно понимаем, что мир ждет, в общем, вот этих как раз попыток мирного диалога решить в мирном формате. Это четкая установка страны ЕС, которую мы слышим. Соединенные Штаты вроде поддерживают нашу борьбу, но тоже, опять-таки, когда касается, идет речь уже о конкретных форматах, то понятно, они тоже говорят о том, что мирный диалог все равно в приоритете. И в этой ситуации нам нужно понимать, что дальше терять свою территорию как это было в случае с Дебайсом, ну это просто непозволительная роскошь, учитывая, что хотя бы элементарный факт, что на той стороне действует где-то порядка 40 тысяч человек, у нас армия на сегодня 240 тысяч человек, отступать это как минимум нелогично, учитывая тем более, что обороняться всегда проще, чем наступать. Кабмин, как вы знаете, выделил 850 миллионов гривен на создание фортификационных сооружений. Но тут опять возникает вопрос адекватности военного руководства нашего. Почему? Определить генподрядчика, определить субподрядчиков, работа местных администраций по координации работы – это полдела определяет, где что строить, где будут опорные пункты, их конфигурации, какие типы фортификационных сооружений. Это определяет генеральный штаб, который у нас уже прощелкал Дебальсов, извините за выражение. То есть сейчас мы очень надеемся, что все-таки со стороны генерального штаба будет адекватное понимание ситуации, будет составлен адекватный план расположения этих фортификационных сооружений, а работа, ну, времени на раскачку нету. У нас, мы слышим, со стороны политиков, со стороны экспертов, они рассказывают о том, что э, у нас есть время до мая, Э, ожидаем какие-то действия к 9 мая, может быть. Но мы, группа ИС, констатируем, что на сегодня уже фактически созданы ударные группировки, как минимум на трех направлениях на Донбассе. Если эти группировки созданы, это означает, что, возможно, у нас времени намного меньше. Поэтому сейчас каждый день на вес золота. Соответственно, уже до вторника фактически все организационные вопросы в плане создания линии обороны должны быть решены. И сразу уже, уже фактически с сегодняшнего дня уже идет первый этап работ, который проводят военные своими силами, пока не вступили в строй строительные организации. То есть, ну, как по мне, то происходит все достаточно быстро, дай бог, конечно, чтобы мы успели. В обороны входит и каким образом гражданское население, мэрия и так далее и так далее. То есть это только военные и в данном плане единственное, что с нашей стороны был поставлен вопрос о том, чтобы организовать опять-таки с учетом дебайсова систему связи, потому что это очень большая проблема на самом деле. Что касается других мероприятий, вопрос не рассматривался. То есть местные администрации сейчас выступают только как координаторы как раз в деле строительства, грубо говоря. Причем надо понимать, что тут не, не, речь не, не просто о том, чтобы там, определить этих тех же там, подрядчиков, субподрядчиков, а задействованы укрозавизны, например, для переброса, ну, для доставки стройматериалов и так далее. Будет задействован автомобильный транспорт и так далее. То есть тут масса еще других проблем, которые как раз будут решать местные власть. А какую помощь может общественность оказать? Вот как вы видите, это возможно, это актуально, мы можем чем то помочь? Я думаю, сейчас общественность, главная задача, которая перед ней стоит, есть деньги, которые выделены Министерство обороны. И, и мы знаем, скажем так, бывали прецеденты, когда средства, выделяемые нашим госструктурам, использовались либо неэффективно, либо, скажем так, по непонятным схемам. Я думаю, сейчас как раз общественность в плане гражданского контроля должна да, играть большую роль. Во-первых, использование средств, ну, это скорее касается тех там, волонтерских структур, которые сейчас работают с Минобороны. А на местах просто э, суть в чем? На бумаге может создаваться все что угодно. А общественность может контролировать, какие реально работы ведутся. Мы знаем сроки, которые указаны. В течение месяца должны быть там, две линии обороны готовы. То есть тут уже кожне фактически населення по всій полосі від Север Луганської області до Маріуполя може воює наблюдать, там, где вони живуть, ведуться якісь роботи или нет. Відповіді на запитання місцевих змі та активістів стосувалися у першу чергу шансів України вберегтись від нападу Росії. Давайте сходити з того, що Росія теоретичка, ну Росія взагалі на протяжении прошлого року ми видели, як працює. Только у, начинаются большие проблемы у ее подопечных на Донбассе. Они вводят свои батальонные тактические группы, ротные тактические группы, диверсионные разведывательные группы. Работают массово. И Лавайск. То есть, когда уже вроде казалось до да, завершения АТО неделя-две, ну максимум три, да, когда их поджимали, Россия массово вводит войска, которые сосредоточены при этом приграничных территориях. И переламывает ход событий. Аналогичная ситуация была январь-февраль этого года когда тоже массово ввели, допустим, тоже Дебайсовский плацдарм со стороны Луганской области, то есть э, с востока, там шли БТГ российские. Это, ну и наши данные были, потом я видел документы Генштаба, где они не... Первый у нас этап практически наступление был отражен на Дебайсовском плацдарме. Украинские войска отразили э, атаки местных формирований ДНР и ЛНР. Вот, лишь введение российских регулярных войск под маркой там, «Без знаков различия», ну, так называемых «зеленых человечков», переломила ситуацию. Фактически оборонялась. Основой э, обороны была 128-я отдельная военно-пехотная бригада вот, с приданными частями и подразделениями. Ее э, фактически э, без особого усиления, ну то есть командование наше не имело на тот момент возможности резко усилить, вести тактические резервы. Этим воспользовался противник, резко нарастил силы и средства свои на фланговых позициях и фактически принудил к выводу этой бригады с Дебальцевского плацдарма. Та группировка российско-террористических войск, которая на сегодня существует, и с нашей стороны силы, их вполне хватает. там и по тактическому, и по стратегическому даже соотношению. Далі торкнулись теми бойової техніки. Ситуацію представники інформаційного спротиву назвали катастрофічною. Патехніки щас курірую підприємство, яке займається ремонтом бронетехніки для войска. То ситуація просто дійчає. По организационным вопросам. Кабин вроде средства необходимые выделяет. Минобороны почему-то договора не подписывают. Но, тем не менее, то есть, мы, э, вы понимаете, опять-таки, э, по поводу того, что когда бюрократ не хочет чего-то делать, любому бюрократу проще не подписать бумажку, тогда он ни за что не отвечает. Чем он возьмет на себя какую-то ответственность, пойдет там, на какой-то там страх и риск и так далее. Но доходит до дикости. Допустим, на, на бронетанковом заводе ремонтном стоит 12 единиц бронетехники. 10 полностью готовы в АТО дико ее ждут. А на двух нету просто прицелов, и когда они будут, неизвестно. А партия дана 12 единиц. 10 единиц не может завод вернуть. Минобороны не принимает. Мы вам дали 12, верните 12. Где логика в этом? Я в этом логике не вижу. Но по бумагам это все правильно по инструкциям. И сделать ничего нельзя. Мы сейчас пытаемся как раз, ну, э, идет постоянный контакт по линии военприемка, это была просто непробиваемая структура, ну, настолько там такие тупые подходы были. Ну, для понимания, допустим, э, БМП, э, боевая машина пехота, да, э, идут прицел российского производства, такое же делают у нас в Черкассах, копия. Ну, там он записан в нормативно-технической документации, что это производство разомас, Все, извините, должен быть стабилизатор производства Барнаул. Только этой марки, такой же там с другим обозначением, но копия украинского производства уже не катит. Доходит вообще до маразма. Радиостанция аналоговая, разработки 60-х годов стоит. Она должна стоять. У нас в Одессе делают защищенную, такую цифровую, цифровую. которая которую удовлетворяет современным. Да, еще аналоговую, но ну, эту ламповую отремонтировать надо, еще лампы где-то нужно найти. Их просто уже не производят сколько. А нету воинприемных пленки стоїть, то не можна цифру. Вони просто не приймуть. Звичайно, цікавились і думкою активістів щодо повернення ДНР до Слов'янська. Інформаційна війна, кети, може бути, працюють сіті, агентурні сіті, розпространителі, що прийдуть, конкретно говорю о Слов'янській, прийдуть в Слов'янськ, знову повернуться. Хтось їх чекає, хтось їх чекає, хтось їх чекає, але такі слухи ходять і вони... Іменно інформаційне пространство, вони збаламучують, а камінь бросаються постійно і розходяться круги. Ждать, не ждать. В общем, как я не знаю. Ну, входим в линию ну, Но опять-таки. Нет, по-моему, по-моему, я бы на месте жителей Славянска спал спокойно по сравнению с тем, какие сейчас, во-первых, мероприятия все-таки проводятся. Но я вам скажу так, Иловайс нам ничего, нас ничему не научил, судя по тому, что потом продолжалось. Дебальцева нас научила. Опять-таки, все идет очень медленно, но мы для этого сейчас и ездим по этим, ну, не только совещаниям, и по, по передовой, и по тем же ремонтным предприятиям, и выносим мозг к генеральному штабу. Если не можем поменять его, то меня, ну, начальника генерального штаба, то мы хотя бы чтобы дел, стремимся сделать так, чтобы механизмы эти работали, которые могут работать. про сотни и необходимость створения військово-цивильных администраций. Более чем нужно. Это, по сути, сегодня, но ну, понимаете, Изначально вообще, конечно, телега поставлена впереди лошади. Для того, чтобы система работала, необходимо было принять, ввести военное положение. И все, все мероприятия, которые сейчас необходимо проводить, они бы в рамках военного положения проводились бы изумительно. Но мы знаем, есть политический момент, из-за которого не введено военное положение. Соответственно, Верховная Рада сейчас скажем так, вводят элементы отдельного военного положения для того, чтобы как-то спасать ситуацию. Вот, ну, вот это, я не знаю, не буду давать оценку деятельности в этом плане, там уже верховному командующему, правильно это, неправильно, судить ему. Мы исходим с того, что есть. Военно-гражданская администрация это как раз элемент военного положения, грубо говоря. То есть вы знаете, в чем основная причина. Местные выборы у нас провед... будут проведены еще Бог знает когда. По сути, местные советы скомпонованы во времена Януковича, и мы знаем прекрасно, кто в них входит. Соответственно, масса местных советов, которые просто-напросто не функционируют. Решаются принципиальные вопросы, они просто игнорируют, до свидания и все. И дело стоит. Вводится, соответственно, уже тогда структура военно-гражданской администрации, военные люди исполнительные. Опять-таки, обходя законодательство, вернее, ну, действуя в законодательном поле, все это делается под крышей АТС, то есть СБУ. Другого формату проведення так называемой антитеррористической операції у нас нету. Ну короче говоря, да, смотрится очень странно. но ми витягуємо все, що можемо из законодавства, щоб по суті система военного положення де факто Работала, раз вона не може бути об'явлена до юриди. Яскравою виявилася відповідь інформаційного спротиву щодо кваліфікації вищого військового керівництва антитерористичної операції. Ну, у нас дуже много претензій к начальнику генерального штабу реально. Если еще в свое время, я, когда только шла волна там, со СМИ, со стороны СМИ, я довольно скептически к этому относился, но когда мы начинали вникать в конкретные ситуации, действительно очень много вопросов. А почему его не снимают? Я не знаю. Но есть определенные ну, мысли по этому поводу. Но это мои личные предположения. Потому что по всем раскладам люди, которые проваливают военные операции, которые сопровождаются гибелью десятков, а то и сотен наших ребят, они должны за это отвечать. У нас не один человек, у нас научили наказывать солдата. Понемногу учится наказывать офицеров среднего звена, но там, где выше, там непробиваемо. Это священ... Генералы, это священные коровы, их никто не трогает. Что-что? Мы давали, ну, по иллюстрации был уволен генерал Воробьев. Это... Его называют единственным генералом в генштабе, который вообще карты, ну знаешь, что такое карта, имеет ими им пользоваться. На останок встречи Дмитро Тимчук окреслив важность співпраці влады, волонтеров и громадськості и зазначив – кадры вы все. Мы не выступаем там, допустим, как мы себя не считаем вообще там, чисто общественной организацией, которая выступает конкурентом государственным структурам и так далее. Мы, наоборот, стремимся к максимальной интеграции в госструктуры. Но не интеграции, что мне будут рассказывать там, начальник какой-то спецслужбы, там, глава, да, что мне делать и как мне делать. А работа с теми людьми в этих спецслужбах или госструктурах, которым я доверяю, которые я знаю, что они являются специалистами, на личных связях. То есть это, скажем так, объединить даже не профессиональный, а патриотический, в первую очередь, потенциал, который независимости где существует. В госструктуре, в общественной организации, неважно. К чему я это веду? Вы не относитесь к госструктурам, что это вот какая-то единая система, которая работает эффективно, она все знает, она все может, у нее есть куча ресурсов. В каждой структуре есть люди, которые хотят работать. И они работают вне зависимости от того, ставят им задачи или нет, они делают все или на свой страх или их по своей инициативе. И тогда работа получается. А любой, любой должностное лицо найдет тысячу отмазок для того, чтобы ничего не делать. Вот посмотрите, в СБУ, допустим, есть люди, которые хотят этим заниматься. Это опять-таки их не так много, но они есть. И работа идет. Главное управление разведки почему-то таких людей меньше и работы уже нету. Зависит от людей. Кадры решают все.